felt the earth beneath my feet, sat by the river and it made me complete. Oh, simple thing, where have you gone? I'm getting old and I need something to rely on. So tell me when you're gonna let me in. I'm getting tired and I need somewhere to begin. I came across a fallen tree. I felt the branches of it looking at me. Is this the place we used to love? Is this the place that I've been dreaming of? Oh, simple thing. Это в детстве, когда мы должны были делать дома уборку. В общем, у нас было дежурство. Первый день, например, Айкем, второй день Роза, третий день я. И когда должна была уборку делать по дому Роза, она была очень хитрая в этом плане. Она: «Оль, пойдем вместе убираться. Я буду убираться, а ты будешь это, ну, как бы рядом, чтобы мне не скучно было». Я говорю: «Ну, ладно». И заходим, она: «Ну, на, пока тряпку, ты пока мой, это самое». Я начинаю мыть, а она начинает какие-то там смешные истории, что-то интересное такое рассказывать. И я такая в настроении, в общем, ее слушаю и сама там полы натираю, мою, и в одну комнату, вторую, третью, и потом в итоге получается, что я весь дом вымыла, а она рядом. Вот такая вот она была хитрая. Когда уже уборку заканчивала, потом до меня доходило, что она меня вот так вот обманула. Ой, ну. Ну, самое интересное, да, когда вот Гульнацкая замуж вышла, тоже Худоварова сюда пригласили. И когда она так, с такой легкостью она пила все рюмки до дна. А потом здесь раз, когда он реально налил водку. И когда ему все рядом были, когда она раз хлобысь выпила, а там водка, она такая аж не знала, что сказать. И мы так все смеялись. Вот это интересная история. Книгу читает, домой придет, наверное, в институт проходит. Книгу охвата. Хасик талымда, холна, сух хасик талымда, холна бас. Штенге дает бить воду. Чайра воткнул, горячий чайра, как воткнул. Давай хотя бы книгу, как кинуть потолок. Соскочили, смеялись. Сестра, любимая сестра наша, отзывчивая, добрая, хорошая, всегда все понимает, сочувствует, всегда с нами. За ее добрую душу, за ее доброе сердце, за то, что она такая отзывчивая, справедливая, добрая, веселая, жизнерадостная, позитивная. Ну и, конечно, еще много-много. Я думаю, что моя мама, она невероятной души человек, и что ты очень умная, что ты очень добрая, что ты очень благодарная, и что всегда-всегда-всегда все вокруг на тебя могут положиться. И в плане... во всех планах, во всех отношениях. Спасибо тебе за все те умные и мудрые советы, которые даешь, за поддержку, за любовь. Я всегда ее ощущаю. Ты супер. Как ее можно не любить вообще? Она мне больше, чем тетя, она мне как сестра. Всегда рядом, когда есть с кем посоветоваться, поговорить, обсудить что-то. Все за то, что она есть, за то, что она с нами. За то, что она всегда может поддержать, дать умный совет. Особенно в такую минуту, когда нам нужен совет, нужна помощь, мы всегда можем к ней обратиться. Когда я только начал встречаться с Гольназ, как бы мне еще мой дедушка говорил: энесен гараб аялал, там, да. То есть, что жениться нужно только после того, как ты как бы узнал мать невесты, и если она тебе понравится, то как бы уже можно жениться. Я принял свое решение практически в первый раз, когда я увидел маму, я понял, что как бы я готов жениться на этой девушке, и спустя вот уже практически 11 лет. На девушке какой? На мне же, да? Ну да. Это было смешно, потому что мы пошли на этот бассейн. Бассейн, и там была горка для детей только. И я садилась на тебя, и мы пошли внизу, и потом твоя попка болела. Танта Роза, с днем рождения! Здравствуй, Роза! Поздравляю тебя с днем рождения! В этот знаменательный день хотелось бы пожелать тебе всего самого наилучшего. Мира и тепла в домашнем очаге, здоровья, любви и уважения близких и родных. Также успехов в работе. Хочу поздравить тебя также от имени семей Кершевых, Амент, Минь, Герд. Мы все помним и любим тебя. Отдельное спасибо твоему папе за таких прекрасных дочерей. Большой привет всем односельчанам. Роза, мы помним и любим тебя. И надеюсь, что мы когда-нибудь все-таки еще раз встретимся. Желаю удачи, успехов, здоровья. Пусть жизнь окружает тебя лишь любовью. Проблемы и беды исчезнут навечно, а ты оставайся веселой, беспечной. Любви я желаю, пусть в жизни везет. Знай, счастье и радость везде тебя ждет. С днем рождения! С днем рождения! С днем рождения тебя! Пожалуй, счастья и злагоды, желаю мира и любви. Пусть тебя окружают всегда добрые, близкие. Я люблю. Такие бокалы мы поднимаем в честь тебя. Поздравляем тебя с днем рождения. Желаю тебе всего самого-самого хорошего. Прекрасный возраст, 55. Жизнь начинается опять. Так жить желаем, как царица, ни в чем себя не ущемлять. Чудесных внука воспитать, на море часто отдыхать. И выглядеть всегда прекрасно, вот как сейчас, на цифру 5. Дорогая моя подруга Роза, поздравляю тебя с юбилеем, с днем рождения, с 2 пятерочками. Ну, 2 пятерочки можно и перевернуть, 1 циферку, и будет 25. Роза, я очень ценю нашу дружбу. Помню детские, юношеские годы, как мы бегали друг к другу в гости, отмечали дни рождения. Очень хорошо помню нашу поездку с тобой в Германию на встречу с одноклассниками. Как мы там у Иванкиных хохотали до утра. Так что 2-й этаж трясся. Роза, вот такие мы с тобой были. Всем видно? Ну, теперь стали такими. Ну, все хорошо. Поздравляю тебя. 55 лет. Горит в глазах все тот же свет. И ты прекрасна, как всегда, бессильны пред тобой года. Я поздравляю с днем рождения, желаю счастья и везения. Пусть близкие, всегда любя, только радуют тебя. Пускай надежда и любовь приходит в гости вновь и вновь. Я восхищаюсь тобой, будь такой же молодой. Роза, с днем рождения, с юбилеем, пью за твое здоровье. Казахстаннан бауырлас Кыргызстанга сәлем. Сұлу да, ақылды Роза жаным. Сені туған күніңмен құттықтаймыз. Саған ұзақ өмір, денсаулық, бақыт, ашық аспан тілей отырып, жанұяңмен туған туыс бауырларың аман болсын, немере шөберелерің көп болсын. Ақылмен екеуің сол немере шөберелеріңнің қызықтарына тоймай ұзақ бақытты өмір сүріңдер, 100 жасаңдар. Құттықтаушылар, Туған күніңіз құтты болсын, өмір жасыңыз ұзақ болсын, ешқашан ауырмаңыз, қартаймаңыз. Әрқашан сіз қалай күліп жүрсеңіз, солай күліп жүріңіз. Еш жамандық көрмеңіз. Алдыңызда көрінген балапандарыңыз аман болсын, немереңіз аман болсын. Солардың алдында жап-жас болып, как всегда вы улыбаетесь, так и всегда вот такие оставались. Никогда не болейте, мы вас любим, ценим, уважаем. Роза, с днем рождения! Мы вас любим, целуем. Роза, туған күнің құтты болсын, өмір жастарың ұзақ болсын, аман-есен болыңдар. Артындағы немерелерің аман-есен болсын, күйеу бала, Алик, Гульназ, Қанат, Айжан и қыздың аты. Зара. Солардың қызығын көріп, артында жүре беріңіздер, аман-есен болыңдар. Бас көз болып, артында қарап жүріңдер. Наша любимая, дорогая сестра Роза, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю тебе счастья, здоровья, всего самого хорошего, чтобы на работе было все хорошо, да и дома, чтобы дети радовали тебя, внуки. Чтобы все было у тебя. Ну, поздравляю. Дорогая наша любимая Розочка, от души, от всего сердца поздравляю тебя с юбилеем. Желаю тебе, конечно, в первую очередь крепкого здоровья, успехов, семейного счастья, здоровья твоим деткам, твоим внучаткам, таким красивым, сладеньким. Пусть растут вам на радость, чтобы все было хорошо. Чтобы мы всегда вот так вот собирались по хорошему поводу, всегда были вместе, так же, как вот мы собираемся, дружно, весело, проводили время всей семьей, и мы втроем, три сестры, чтобы всегда были вместе. Привет! Привет! Роза, в этот прекрасный день юбилейный мы хотим тебя поздравить с днем рождения. Мы желаем тебе оставаться всегда такой яркой, жизнерадостной, чтобы в глазах всегда у тебя сияла страсть к жизни, которая украшает своим светом всех окружающих тебя родных людей, чтобы слезы были только от счастья, а сердце выпрыгивало от радости, а не от тревог. Чаще смейся, долгих тебе лет, но чтобы они тебе были не в тягость, а в радость. А также здоровья крепкого, конечно же, удачи. Без нее мы сейчас в этой жизни никак. Прекрасный возраст 55, жизнь начинается опять. Также желаем, как царица, ничем себя не ущемлять. Чудесных внуков воспитать, на море часто отдыхать. И выглядеть всегда прекрасно, как вот сейчас на цифру 5. Мама Мурочка, я тебя поздравляю с днем рождения. Мы уже много лет подряд проводим дни рождения отдельно друг от друга, но все мои пожелания остаются такими же. Я желаю тебе крепкого здоровья, я желаю тебе много-много счастья, я желаю, чтобы тебя окружали люди, которые тебя любят. Вот. Все стандартно, но все такое... что надо. Вот. Я очень благодарна тебе за то, что ты такая, какая ты есть. Ты меня очень многому научила. И то, что ты такая же остаешься любопытной, заинтересованной. Оставайся такой же. Будь счастлива, будь здорова, будь красива. Я тебя очень сильно люблю. Ты пожелаешь. Мам, я желаю вам всегда оставаться такой же молодой, красивой и любимой женой, мамой, а теперь уже и бабушкой. И мы по вам очень скучаем и ждем вас здесь. Дорогая Апче, поздравляем вас с сегодняшним днем, с днем вашего рождения, с юбилеем вас, счастья вам, здоровья, будьте всегда здоровой, никогда не болейте, будьте всегда рядом с нами, рядом со своими детьми. Пусть дети всегда вас радуют, ценят, уважают, любят. Вы это заслужили. Пусть побольше будет у вас внуков, пусть они, чтобы вы всех их вырастили, погуляли на их свадьбах, чтобы увидели своих правнуков. Мы очень вас ценим, любим, уважаем. И все, что хорошее, мы вам желаем. Ценим, любим, уважаем. Здравствуйте, дед Роз. Поздравляю вас с днем рождения. Желаю вам счастья, здоровья, всего самого наилучшего. Счастья семейного, удачи в работе, повышения в работе. Чтобы все было в жизни у вас хорошо. Дай Аллах вам крепкого здоровья, имана, всего наилучшего. Мы вас очень сильно любим, уважаем, ценим. И вы наш пример, наша радость. Так что никогда не болейте, будьте рядом с нами. Чтобы было все хорошо. С днем рождения! Мы все вас любим, чтобы вы всегда были среди нас. И, как бы сказать, пас его в жүрегіңіз ақылыңызда айтып, балаларыңыздың, қыздарыңыздың қызығын көріп, неверлеріңіздің ойына тоймай, аман-есен болып жүре беріңіз. Жезде менен ақсақал чал, ақтышты апа болып, аман-есен болып, сізге бақытлы қарыз. Сізді бүгінгі 17-ші қараша 25 жасқа толып жатқан мерейлі тойыңызбен құттықтаймыз. Мен де қыздарыма қосылып сізге арнаған кішкентай ғана өлең шумақтарымды айтып өтейін. Кең пейілі, ақ жүрек, адал жансыз, ардақты ана, сүйікті апа атанғансыз. Туылған күніңізбен отбасым құттықтайды, жақсылығыңыз ешқашан ұмытылмайды дегім келеді. Сізге өмірдегі бар жақсылықты тілейміз. Әрқашан еңбегіңіз табысты, жаныңыздан әрқашан осындай жақсы адамдар табыла берсін. Ең бастысы әйел бақытын тілеймін. Езуіңізден күлкі кетпесін. Алла жақсылығын бергеннен таймасын. Хотим поздравить вас с днем рождения. Вот. Желаем вам счастья, здоровья, всего самого наилучшего. Вы у нас самая добрая, красивая, умная. Вот. Оставайтесь такой же. Каттай. Роза тәте туған күніңізбен. Роза тәте туған күніңіз құтты болсын. Сізге зор денсаулық, ұзақ өмір тілейміз. Өстіп әрдайым немере шөбере сүйберіңіз, немере шөберелеріңіз арасында қуанып, аман есен жүре беріңіз. Әрдайым өстіп жақындарыңыз сізді қуанта берсін. Привет из Казахстана! Поздравляем вас с днем рождения! Желаем вам всего самого наилучшего, благополучия, счастья, самое главное здоровье, чтобы у вас дом был всегда полной чашей, в котором искрится любовь, надежность. И желаю вам, чтобы у вас всегда-всегда все было на высшем уровне, так же, как и сейчас. Өзіңізден көке кетпей ойнап көріп шақылап жүре беріңіз. Еліңіз сау болсын, жасыңызға жас қосылсын, өмір жасыңыз ұзақ жасасын. Туған күніңіз құтты болсын. Роза апчи, с днем рождения вас, счастья, здоровья, успехов, чтобы у вас всегда все хорошо было. Туған күніңізбен құттықтаймын, зор денсаулық тілеймін, аспаныңыз ашық болсын. Мықты болыңыз, жақсы апа болыңыз. Туған күніңізбен құттықтаймын. Мен де өз әкеме қосыла отырып, сізге арнаған өлең жолдарымды айтып берейін. Ах, ақ тілекті ақтарамыз жүректен, қуаныштан көңіл шіркін дүр еткен, туылған күн құтты болсын деп бүгін өзіңізге үн қосамын тілекпен. Сізді мерейлі тойыңызбен құттықтай отырып, жүрек жарды ақ тілегімді айта кетейін. Өмірдің кебең тірлігін ойламай, ағайынның бірлігін ойлайтын, мал мүлік дүние жинамай, достың сырын тыңдайтын, дастарханын Дастарханы жиылмайтын, көк шәйнегі суымайтын, шаңырағынан немеренің сыңғыры үні тыйылмайтын. Әпкеміздің туылған күні құтты бол. Я желаю тебе будет долгая жизнь, и у тебя будет красивое лицо, и всегда ты будешь с меня. Со мной. С днем рождения, Роза. Все быстрей, стали звезды на год взрослей. Лист сорвался с календаря, но не стоит грустить зря. Не зря в день рождения собираются все друзья. И чем больше друзей вокруг, тем моложе сердце стук. С днем рождения! Желаний исполнения и миллион ночей и дней. С днем рождения, любви до головокружения и чумового настроения и самых преданных друзей. Телеграмма.